З огляду на те, що в Запоріжжі відбувається фактично світова прем'єра. Громадське телебачення в Запоріжжі, Дарт Вейдер. Будемо їздити по запорізьких кінотеатрах і перевіряти, як фанати планують зустріти нову серію космічної саги Зоріни війни. І не дай Бог, вони будуть погано відвідувати. Буде погано. Я сказав. Квитки практично вже усі продані у нас на допрем'єрний показ, і буде не тільки показ цього класного фільму, довгоочікуваного, але і буде кіновечірка. Ще є трошки квитків. Ночний сеанс. От у нас на даний момент 157 людей. на днівний в середньому. Проходить где-то 50, 40, 20, 10. Ну, смотря какой сеанс, Дневной чуть більше, ночные чуть більше. Ну чи можна взагалі це вважати аншлагом на даний момент? Чи все ж таки... Я думаю, так. Да. Месяц назад открылся предварительный продажи у нас в кинотеатре, но особо активно где-то последние две недели люди стали интересоваться и приобретать билеты. Не полный еще пока. Еще Ожидавший. Еще, да, еще, по, по у нас еще, пара, еще два дня у нас да, до премьеры. Мы ожидаем. Ну, в этом году у нас фильм 51 оттенков серого». Да, было тоже очень много людей многих желающих посмотреть данный фильм. У нас было 10 числа открыта допремьерная до продажа на 17 число на премьеру фильма «Звездные войны». Где-то процентов 80 залов уже выкуплено, еще где-то процентов 10-15 уже забронировано. То есть залы практически полные. Подобное у нас происходило в прошлом году с 50 оттенков серого с фильмом. И, то есть на хобби это был такой же аншлаг. Но ну, надеюсь, что как бы, «Звездные войны» побьют этот рекорд. Вот. Также у нас 17 числа в день премьеры будет проведено такое маленькое костюмированное шоу в музыкальном сопровождении. Конкурс будет также проведен по рисункам на то есть, тематику «Звездных войн». Художники лучших рисунков будут вознаграждены. А, да, да, то есть еще и телефонные звонки и приходят За сегодня это точно. Мы приняли телефонных звонков только, может, З 10 утра до 6 вечора. В Америці жив один фанат, який був смертельно хворий, на жаль. Для нього був організований спеціальний допрем'єрний показ цього фільму. А після того, ну, на жаль, оцінилася інформація, що він помер. Завдяки цьому відбувається якісь... Дуже людяні гуманістичні речі. І зоні війни до цього також дотичні. Дарт Вейдер, громадське телебачення Запоріжжя, нехай сила буде з вами. Тим виходить, що? Сегодня у нас почти все проданные билеты. У нас вечеринка в поле э, в стиле звездных воинов в костюмах все приходят, видишь, что вот у меня есть вот такой вид. Вот, делается вот так вот. Я сегодня с Дарт Вейдер. Еще с первого фильма, когда э, он вышел, э, был такой нюанс интересный, ну, наверное, как со многими гениальными вещами. Э, его не хотели принимать в прокат 40 кинотеатров. Около 40, то есть ну, 40, 42 или 41. Э, раза его приняли на прокатку И потом он так всех зацепил, и получилось, что родилась новая культура, культура Звездных войн, новая вселенная. И на сегодняшний день, мне кажется, это один из самых легендарных, одних из самых посещаемых, один из самых любимых фильмов во всем мире. И, кстати, Звездные войны, первый в истории фильм, вот новый Звездный войны, седьмой эпизод, первый в истории фильм, который собрал кассовый сбор предпремьерного показа, то есть предпродажа на 100 миллионов долларов. В чем костюме ты сегодня? Сослеев. А почему именно эта героиня? Она классненькая. Все части смотрели? А, нет. Только <связывая> <связывая> не говорите. Скажи, <связывая> кто Я думаю, что каждый находит в этой эпопее что-то свое. Кому-то нравится.

Металла, э, Верховный гранд мастер жена, джедай является мира, вторым учителем юбка, один из старейших членов Совета джедая. Кто э, это? Давайте! Чувака, ну которого я, да, я не помню. Правильно! Раз, два, три, четыре, пять. Это какой-то голос у Дарта Вейна, да? <laughs> ты убираешь сладкое и...